Добрый день! Вас приветствует комиссионный магазин «Империя». Мы находимся в городе Магнитогорске по адресу Карла Маркса 220. Сегодня к нам на продажу поступила вот такая машинка. Называется она Аристон на 5 килограмм, 800 оборотов, вертикальной загрузки. И сейчас мы посмотрим, как она у нас выглядит. Она полностью в рабочем состоянии, неисправностей здесь никаких нет, потому как она прошла здесь полную ревизию. Если вы захотите вдруг проверить и удостовериться в том, что она в рабочем состоянии, без проблем, подъезжайте, включаем, проверяем, ставим на стирку. Можете взять с собой порошочек и вещи. Будет стирка первая у нас в магазине. Если интересен такой вариант, то мы ждем вас за покупками на Карла Маркса 220. А сейчас мы посмотрим, как она выглядит. Заливной лоток, куда складывать, засыпать порошочек. Далее здесь у нас, загрузка. Вы видите, как она загружается. Эта машинка сейчас только что, она мокренькая еще. Она только-только вышла из прогонки. Стирали на ней. Проверили, изумительно все стирает. И мне понравилось качество стирки. Тихо работает, отжимает замечательно. Даже несмотря на то, что здесь 800 оборотов, отжимает она превосходно. Интересен вариант. Ждем вас за покупками. А размеры этой стиральной машинки 40 на 60. Высота 85 сантиметров. У кого достаточно мало места, эта стиральная машинка как раз таки для вас. Она очень удобна в том плане, что вы ее можете обслуживать либо с этой стороны, либо с этой стороны, либо с той стороны. Подход очень удобен. И также к панели управления можно подойти спокойно, без всяких проблем. Ждем вас за покупками. Карла Маркса 220. Всем удачного дня, хорошего настроения, здоровья и всем офигенной прибыли. Всем пока-пока.